Всем привет! Решил скрыть вот нашей машины Жака. Рейка в принципе не сильно брякает, но начинает. После предыдущего ремонта наездил где-то в пределах там 35-40 тысяч километров. Вот появился небольшой стучок на этой машине. Что нужно первым делом сделать? Поднять машину, вот, чтобы рука под кольцо залазила, то есть чтобы она спокойно крутилась, чтобы в воздухе висела с двух сторон, с этой стороны и с той стороны. Ну и чтобы проще было лазить, у кого ямы там, допустим, нету. Снять это все можно без ямы, без проблем, без каких-либо. Что нам нужно для этого открутить? Первое, что нам нужно открутить, это карданчик, который находится у нас вот под этой пластмасской, чтобы отпустить рейку рулевую вниз туда. Это первое. Второе, без ключа зафиксировать руль, чтобы он не крутился. При этом колеса выставить прямо, ну, чтобы потом не путаться, чтобы ставить все в таком же порядке. Плюс-минус там можно будет отрегулировать. Вот, это первое. Дальше что нам нужно сделать? Сейчас покажу. Залазим под машину. Как здесь будет видно, я тоже не знаю. Так, вот мы под машиной. Рейка сама крепится на двух болтах. Так, один болт вот здесь, второй болт вот под этой защитой, вот под этой крышечкой. Там вот видно будет, не видно, я не знаю. Вот там вот один болт, вот здесь второй болт. Вот это как раз уходит у нас карданчик наверх. Затем открутить два рулевых наконечника с этой стороны и с той вот там. Рейка освободится, но чтобы ее вытащить оттуда, нужно открутить еще 4 болта. То есть вот этот болт, вот этот болт и вот через это отверстие вот эти вот гайки. Вот те вот гайки, вот эти вот. Вот эти вот гайки держат как раз весь подрамник. Подрамник отпустится вниз. Еще надо вот снять вот эту резинку, чтобы глушитель не мешал отпускаться самому подрамнику. И все. Отпускаем вниз подрамник. И рейка выходит оттуда. И боком вот так она оттуда достается. Либо сюда, либо в ту сторону. Как пойдет. Вот. Ну, начну снимать. Как сниму, все покажу. Так, ну как я и сказал, рейку я снял. Крепится она вот на этом болту и на этом. То есть на двух болтах она держится. Вот больше никаких болтов там нету. Абсолютно. Вот. Чтобы ее разобрать, что нужно сделать? Во-первых, легонько ходит уже. Что будем делать? Так как колеса у нас стояли прямо, рейку потом можно будет просто сделать прямо, чтобы с двух сторон вылеты были одинаковые. Чтобы ее разобрать, нужно снять вот эти вот хомутики, вот эти вот хомутики, вот это все снять, открутить вот эти усы с двух сторон, выкрутить вот эту гайку, также выкрутить вот эту вот гайку, которую я сломал вот здесь. Постараюсь, чтобы мне ее сделали, тоже выточили из металла. Она там заклеена чем-то была жестоко, прямо сильно. Вот. Сейчас буду ее всю полностью разбирать. И посмотрим, что там внутри, в каком состоянии рейка за это время. Попала ли вода, помог ли герметик, который мне мазал вот в этих вот местах, чтобы туда внутрь не попадала вода. То есть вот здесь, здесь, здесь и здесь я мазал герметиком. Вот я проверю, попала ли туда вода или нет. Все, приступлю сейчас к разборке. Сначала выкручу
Сначала сниму пыльники, потом откручу все вот это, чтобы достать втулку. Втулка стоит, которая брякает у нас вот с этой стороны. Здесь просто можно поджать вот этим болтом. Ну, там гайка такая. Болт точнее. Вот. Все, сейчас начну разбирать. Ну что ж. Снял хомутики. Вот герметик старый. Вот здесь. Видите, как все сухонько. Такой вот герметик, как резина. Так, ну что, момент истины. Все, шикардос вообще. Ни ржавчины, ничего нету. Сухо. С этой стороны. Все то же самое. Все четко. Ни ржавчины, ничего. Даже смазка есть. Все смазано. То есть герметик делает свое дело. Вот он весь. Вот здесь черный такой. Как-то почему-то странно. Герметик вроде. Но он не высох полностью. Он как липкий. Как липучка какая-то. Кстати, вот этот герметик. Обязательно, когда вот снимаете вот эти вот места резинки, мажьте вот эти места герметиком. Стопроцентная герметичность будет вот в этих местах. Сколько я по лужам ездил, в лужи заезжал, вода внутрь не попала. Все, сейчас это все отделю, разберу. Дальше покажу, что будет. Все разобрал. Вот. Здесь просто выкручивается, зажимается вал в тиски. Вот этот вал зажимается вот так вот в тиски. И молоточком вот в это место. То есть сам вал стоит вот так. Чтобы его оттуда выбить, просто вот самое простое зажать и вот посюда пару раз ударить, он вылезет. Так, потом до втулки я еще не добрался. Здесь стоит кольцо сверху, вот здесь, где регулировочная гайка. И там уже стоит поршенек вот в этом месте, который давит на саму, вот на этот вал давит вот этот поршень. То есть я его тоже хочу достать, потому что он вообще не двигается. Должен ходить более-менее адекватно. Вот такая вот рейка. Кусочек такой дюрали. Вот два болтика. Вот так вот она крепится. Надо потом померить расстояние. Вот это. И померить саму втулку. Кстати, тоже будет видео, какого размера втулка и какого расстояния отсюда до сюда. И отсюда до сюда. То есть общий размер этой рейки. Вот так вот. Смотрим дальше. Ну что, подведем итог за сегодняшний день, за разборку этой рейки. Рейка у нас состоит из корпуса, вала, затем пластмассовый пыльник. Вот здесь стоит, переходит к салону, и резинка, чтобы не залетала пыль и лишние шумы. Внутри стоит. Так, поршенек. Вот по ощущениям будто пластмассовый, но и не пластмассовый, а вот так вот будто бы пластик, легкий, вообще без веса. Износа у этого поршенька никакого нету, то есть поршень этот не меняю, то есть оставляю его вот как вот он есть, так он и останется. Поршень у нас давит вот в этот вал, вот в эту часть, напротив зубьев. То есть вот посюда вот бегает, вот так вот. Вал по нему бегает. Дальше. Втулка. Чаще всего во всех рейках, что на Hyundai, что на Kia, с электроусилителем, даже на АвтоВАЗе, абсолютно на всех, скорее всего разбила просто вот эту вот пластмассовую втулочку. Втулка, когда у меня загремела, ну, вот эта сторона, то есть втулочка, когда забрякала, было два кольца, вот таких вот, черненьких. Я это кольцо убрал и поставил большего диаметра. То есть, если посмотреть даже вот так вот, видно будет, не знаю, нет. Это практически вровень, а это выпирает. За счет вот этого выпирания, вот этого сальника, вот этой вот резины, ее сжало и уперлось в корпус. То есть
вот эта втулка обжала вот этот вал. И стук прекратился. Причем приличный километраж я проездил без стука. Вот видны износы. Если видно, вот будет. Вот там вот. Видны износы внутри. Уже потерто так. Неплохо. Кольцо вот это было большего диаметра. Его там даже отломило. Он так вот затрамбовало в разные стороны. Но оно стояло. Вот. Что вот насчет вот этих каналов? Говорите, пропиливать их или не пропиливать? То есть внутри вот эти вот сквозные, ну как, вот эти вот. Вот эти прорези нужно делать обязательно. Если этих прорезей не будет, воздух не будет поступать в пыльник вот с этой стороны. И сам пыльник будет как вакуумом сжимать, либо наоборот надувать. Ну, понимаете. Затем, зачем нужны вот эти прорези? То есть, вот насквозь. То есть раз прорезь, два прорезь, три, четыре. 4 прорези вот здесь. Зачем они нужны? Во-первых, чтобы защелкнуть туда эту втулку. То есть она там, ее можно по кругу. Тут может быть и 2 вот этих, может быть и 3. То есть неважно, там без разницы, хоть 4 вот этих зубчика. Она там внутри крутится вот так вот, как ей угодно. То есть ее можно поставить вообще как угодно. Там, то есть пазов внутри определенных нету. То есть вот по этим отверстиям. То есть они могут быть больше, могут быть меньше. Главное, чтобы она там стояла и не выпадывала. То есть зашла, защелкнулась, и все, никуда она не девается. Вот эти вот сальники ставить нужно обязательно, потому что если вытащите втулку из пластика и не поставите вот эти кольца, ее быстро просто расколотит. Просто будет брякать, может, тысяч через 15, через 20 начнет греметь еще хуже, чем было. Потому что нету вот этого вот этой вот резинки, которая играет роль, ну, как амортизатор наподобие. Наподобие вот амортизатора вот эта вот резиночка как раз и здесь и нужна. Обязательно. И вот эти прорези тоже здесь обязательно нужны. Вот эти прорези. Вот здесь. С этой стороны 4 прорези. С этой стороны 4 прорези, понятно, для того, чтобы она защелкивалась. А с этой стороны 4 прорези, вот они. Раз, два, три, 4. Они нужны для того, чтобы втулка вот эта могла вот так вот играть. То есть вот она сжимается, разжимается. Если вот этого движения не будет здесь, ее просто, когда разобьет, стерет, то есть она также начнет брякать. То есть если вот здесь вот эта вот штучка компенсирует износ, то есть стерлась немножко вот эта вот часть, это маленько от корпуса отдавилось, и дальше ездишь. Ну, я вот уже, вот эта вот родная втулочка, сейчас пробег 70 тысяч. Ну вот, буду точить вот такую втулку, раз, вот эту вот втулочку, из капролатана, с кольцами, с прорезями один в один сделаю, прямо вот точно такую же. Затем, вот эту гайку еще мне надо сделать. Видите, куска не хватает. Ой, сальник просто в воздухе висит, просто вот эта вот часть отломлена. Может быть, вытащит ее стальную, вот точно такую же. Попрошу вот токарей, может сделать из стали вот эту гайку. Ну все, посмотрите. Аналогично хюндаевские и далее там Kia с электроусилителем. По виду разные, а внутри вот это вот все одинаковое. Ну, имеется в виду по размерам разное, но разбирается и собирается это все одинаково у всех электроусилителей руля или у простых рек. У Гура там другая маленькая система, другой принцип. Так что вот, подписывайтесь, ставьте лайки. Завтра, послезавтра будет еще одно видео, как я ее соберу, как сделаю такую же втулочку с гайкой, соберу и поставлю на место на машину. Всем привет еще раз. Вот решил показать вам полностью, из чего вообще состоит наша рейка. Так, она у нас состоит, кстати, гайку, которую я сломал, мне вытащили вот такую из стали и как вариант из капролатана. Вот это вот. То есть она ставится вот сюда вот сверху. Ставится сначала вот этот вал, туда внутрь сальник, вот в это место, и прикручивается вот этот сам вал. Вот эта гайка.
подогнана она хорошо, прямо от руки закручивается. Вот, все, уперлась. Встает она как следует. Единственный минус. Попросил сделать вот этот паз от резьбы чуть больше. И сейчас об этом пожалел, потому что сейчас нужно аккуратненько болгаркой вот это место обрезать. Потому что когда полностью туда закручиваю вот эту гайку, то есть если вот это вот такой вот высотой гайка, то стандартная у нас, показать, стандартная вот такой длиной, высотой, то есть, вот видите, и примерно вот здесь миллиметра 3 упирается в пластиковый кожух вот этой части, и она не до конца доходит, то есть она доходит, но где-то вот до сюда вот этого места, то есть вот это в воздухе висит, хотя с родной гайкой это все закрывается целиком. Так, из чего же рейка у нас состоит? Вот эта вот гаечка с валом вкручивается вот сюда, после чего ставится вот этот поршень вот в это место, вот сюда вот так загоняется поршенек. Потом вот это кольцо ставится после поршня туда, поверх вот этого поршня. Дальше ставится вот в это место пружинка и гайка. Вот эта гайка, вот этот поршень давит как раз вот на этот вал рулевой. А вот это вот приводит этот вал в действие. То есть это здесь, ой, это здесь, вал внутри, и вот эти зубья крутят вот эти вот грани, за счет чего у нас работает руль. Ну, то есть машина поворачивает. Вот, что хотел показать. Вот втулка. Вот эта втулка родная. С этой машины, то есть из этой рейки. Я ее тут как-то ремонтировал. Подкладывал кольцо уплотнительное большего диаметра. То есть, если родное стоит вот такое вот тоненькое, я ставил вот такое. Вот его порвало, конечно, но эластичность он свою не потерял. Купил новые кольца потолще, родных. Попробую их засунуть. Втулочку стерла, поэтому у меня выточили другую. То есть я ее напильником доработал. Втулка тоже из капролатана. Кстати, если у кого-то застучит втулка и кто-то не захочет заморачиваться с вытачиванием этой втулочки и так далее, аналогичная втулка, вот такая, стоит на Renault Megane 2, которая там вроде до 2006 года что ли шла. Вот втулка с электроусилителем на рейке, прямо вот один в один с этой. Ну все, теперь буду собирать. Вот эта втулочка ставится с этой стороны, перед этим сюда ставятся кольца, мажется вал, все это собирается, и все в обратном порядке, так же как и разобрали. Вал, вот это, все. Кстати, по поводу втулки, кто захочет делать втулку, обязательно не забывайте делать вот эти прорези, вот эти вот канавки. Так, фокус. Вот видите, их здесь 4 штуки. То есть вот одна, вторая, третья и четвертая. Вот эти 4 прорези нужны для того, чтобы воздух попадал из корпуса самой рейки в пыльник, чтобы здесь не образовался вакуум. То есть чтобы не раздуло и чтобы не вжало вот этот сальник, вот этот пыльник, саму вот эту гофру. Так что вот эти прорези нужно делать обязательно. Иначе я не знаю, как она у вас будет работать. Кто собирает эти рейки, почему не делают эти вырезы? Они обязательно должны быть здесь.
Все, вот по втулке, вот говорил, что будет один в один. Почти, может быть, где-то наклон, кусочек он тут случайно спилил. Но самое главное вот эта поверхность. Вот, все, буду собирать.